Доброго раночку, мої шановні глядачі, мої хлопчики дівчатка. Так, з вами я Галина. Сьогодні у нас 16 грудня. І розглянемо з вами питання. Деякі питання? Так, і почнемо. Чи віддадуть Росії весь схід України? Чи віддадуть Росії весь схід України? Неправильное мышление. Неправильно разорванный контракт. Пустые разговоры. Пустые разговоры. Победа. После длительного сражения. Сильный гнев. Помощь хорошая. Освобождение и пустые разговоры. Нет. Такого не будет. Так, що там? Що там говорять? Що там пишуть? НЛО на над США. НЛО на... над США. Що то було? Що то таке? Що то було? НЛО над США. Азартні ігри? Фантазии. Фантазии иллюзии, как это НЛО. Азартные игры. Их ниже. Фантазии, иллюзии, разочарование и ребячливость. И ребячливость. Фантазии самой же Америки. Як это не НЛО. Так, тут місто Лебедин. Лебедин, Сумська область. Чи можна вже повертатися людям додому? Лебедин. Сумська область. Чи можна людям повертатися додому? Хаос, еще раз звал. Хаос, раз, разрушение. Хороша перспективы. Положительное развитие. Дві карти. А еще хаос, еще обманутые надежды. Вообще не. Удача, успех, изобилие, успех. Помощь хорошая. Как предчувствие, что уже и победа. Ну, уже как и вот можно сказать, что и да. Как бы не вот эти две карты. Как бы не вот эти две карты. Разрушение и обманутые надежды. А тут все. Пожалуйста, возвращайтесь еще не, еще трошки надо подождать. Так, далее. Китай приказал Путину остановить СВО, чисто правда? Что Китай приказал остановить СВО? Ну да, да, первая карта, да да. Как контроль, контроль положительный, да. Положительный результат, положительный ответ. Чрезмерный энтузиазм. Потому что неправильное действие. Ну да, вот, да, две карты вот победы. Это говорят по прямой, что да. Что это я правда. Так, далі. Що буде з населенням України після війни? Що буде з населенням України після війни? Выздоровление перша карта. Вздоровление переміни к лучшому. Всего будет. И неудачи. Древо рода, рода перевернуто. И одиночество. И неудача. И это оправданное подозрение. И вдовы. Одиночество, вдовы. Восстановление энергии. Перемена места жительства. Разорванный контракт. Всего будет. Завышенные требования будут. Женщина вот какая-то надежность, искренность, надежность, какая-то жинка. Какая жинка. Вот это буду разруливать. Вот этот хаос. Разрушений много. Хорошее пред, предзнаменование и выздоровление. Первая карта. И Жинка. Ось Жинка, выпадает, как открывает дверь. Вот это разруливать она будет вот этот весь хаос, восстановление энергии. Хорошее предзнаменование. И восхождение. Карта мага. И хорошие новости. Выгодная сделка. Переход в другое состояние. Болезненно все будет. Хорошие новости. Вот хорошие новости. Приятное удивление. Вот женщина. Какая-то женщина, как открывает дверь, надежность, искренность. Вот эта Жинка кость будет разруливать это все. Будет всего людям. И обманутые надежды, и разрушение всего, и завышенные требования будет тяжко. Ну, а лишь хорошие новости идут. Жино... Жиночка яка, все время выпадает жинка. Что это все она разрулит? Так. ЗСУ відкинули окупантів на Покровському напрямку. От я вчора кидала. Ми з вами дивилися вчора ж. Я казала, що там буде їм підмога хороша. Так, і стіна. Розобьют, розобьют. От пишуть. Это я в новостях увіділа. ЗСУ відкинули окупантів на Покровському напрямку. І хороша підмога їм. Кинули туди сильну бригаду. Так що, правда. Так, и шо там, и шо там. Чи це правда, вот, відкинули наши, вот, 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 да. Сейчас, чи це правда, что наши спустошення. Так, стабильность, дом. Вот, вот, разрушение, вот, разбили и спустошение, обнуление. Помощь, помощь хорошая, вот, помощь хорошая бои, бои. Але вот стабильность идет. Дом, дома. Вот разбили, отход, отход. Все правильно, правда. Защитник хороший, как мощный. Короли, короли. Защита, помощь. Разрыв. Разрыв, и он так, это правда. Правда. Все, стабильность. Разбили. Вот, разбили. Разрушение. Разбили врага. И обнуление. И от, отъезд. Отход. Это правда. Какую-то бригаду хлопцам помич. правильно. Так, еще Еще. И что? будет окуповано место Покровск? Нет. Нелогичность, говорят. Это нелогичность. Нет. Не-не-не-не. Там это, это дорога, дорога. Врага. Враг. Не, не это нелогичность. Нет. Там удача хлопцев наших. Это не серьезно говорят и нелогичность. Контроль четкий и, и препятствие большое. Нет. Оккупации никакой не, не будет. Отход. Отход врага. Так, що там? И вот это в Дніпрі, я казала вчера, что там вот это вот какой-то теракт. Что я говорила, что это внутри. ну вот піймали еще вчора там підозрюваного Учины не теракту Мешканець области Днепропетровской. Так и є, Что це внутри. Це правда, от это правда вот это, что пишут. Что піймали? Так. Правда, правда. Все так. Карта победы. Да. Контроль. Контроль. Так, так. Все правда. Какого-то, какой-то какой, молод... какой молодой. И вот правосудие ему. Да. Це так, це внутрі Так, як і, і показували карти Так, далі. Чи будуть вот там щось там розбили наші корейці вот это вот в Курской області? А чи будуть корейцы воювать на Донбасі? Чи будут КНДР воюваты на Донбассе студенты эти вот студенты пишут что студенты, они студенты против наших и отрицательный ответ нет обман нет разорванный контракт против наших титанов они студенты а что и так так Хіба то хлопці ото наші, то Титани. Вони такі злі. Та не трогайте ви нас, ми не будемо злі. Ми добродушні нації. Як хлопці сказали, найдемо всіх. А, чи достатньо у нас зброї нашого виробництва? Балістичних ракет. Что говорят что достануть аж до этого до урала и сибири это так? достать не у нас сброй в украине своей до да? дома дома это так положительный ответ вот решение проблемы как вознаграждение да положительный ответ. И надежно. Новые, новые. Это так. Достатньо. Сила, сила, мощно. Мощно. достатьню Карта силы. Сила, мощь. Это так. Це правда. Ну і слава Богу. Хай так буде амінь. Потому що надо, нам надо. Так, і що я там просили мене Херсон подивитися. Херсон, коли прекратяться, там уже. Ой. Прильоти, удари. коли прекратяться, місто Херсон. Сильно бьют. Херсон, полы там разрыв идет, разрыве перемены, хорошие перемены. Серьезное вмешательство. Враг, враг перевернулся и победа. Ну вот скоро, вот уже прям сразу карты. Разрыв идет. врагу, Все, отъезд врага. Положительное развитие. Устали люди. Устали. Положительное развитие и победа. Должно уже, должно. Уже вот-вот. Держите, крепите. Кто уехал, кто там остался. И что шо там еще? Шостка, шостка. Шостка, какая там ситуация? Шостка. Что там на ближайшее время То есть неудача неудача разногласия длительное бедственное несоблюдение данного слова тоже освобождение идет освобождение шостка косаще коса еще коса. неудача и коса тоже идет карта мага восхождение и защита и освобождение вот три карты. Защита мощная. И карта мага, восхождение и освобождение. Тут что-то вот тоже вот хорошие нот. Ну, вот договор. Бумаги, бумаги. Хорошие новости, важная информация. Ну вот так. Ну тут еще коса. Коса еще. еще ну да. Коса и он. Мечи, мечи. Бои, удары. Так. Левый берег Херсонщины. Левый берег Херсонщины. Освободят. Когда освободят от оккупантов? Чискоро скоро освободят. Левый берег Херсонщины. Чискоро скоро освободят. Ну, он тоже договор. Первая карта. Договор и выздоровление. Тоже договорят. Да, и по, по справедливости. Вот смотрите, три карты. Вот можно больше накидать. Вот. Договор. Вот выздоровление, Перемены к лучшему. И это по справедливости. Правосудие. Удачный случай. Ну да, сейчас порабощение показывают. И чрезмерный там энтузиазм. И до дому. До дому. Карта хорошая. Скоро до дому. Вот, девица. Кто понимает в картах? О, пожалуйста. Вот первое. Вот оздоровление. Вот так, по-моему, вот так. О, дом. До дому. И это по справедливости. Удачный случай. Так, Харьков подивлюсь. Какая там ситуация Харьков и Харьковская область. разочарование, сомнение, так, переход в другое состояние, еще оправданное подозрение, какое-то разочарование и потери. И потери, переход в другое состояние, карта радости и отъезд врага. Отъезд, еще нестабильность, нестабильность, бедственная ситуация. Еще обережно, Харьков. Еще обережно. Тоже от решают и удача идет и отъезд врага. Ну, іще обережно. Я не поняла, у мене він не пише вообще. А ну, я сейчас так. А ну, пока все мы заканчиваем. Спасибо за внимание. Гарного вам дня, мирного неба. Дякую вам за перегляды. Дякую за коментарі. Сейчас я проверю видео, щось. це. Пока до побачення.